Российские колокола известны не только как самые громадные, но и как самые многозвучные. Уникальные по своей музыкальной стройности, красоте и звучности тона, московские и ростовские звоны вызывают восторг и очарование в людях на протяжении нескольких веков. Колокол в русской душе связан с тревогой, подъемом, торжеством, набатом, величием и красотой. Диво дивные эти старинные колокола, поэтому память людская хранит имена мастеров, подаривших нам самые чудесные, нестареющие чудо-колокола. Емельян Данилов отлил величество, до сих пор восхищающие нас в ростовском и московском Кремлях колокола. Согласно свидетельству Павла Олепского, задумав создать самый удивительный и самый голосистый колокол, царь Алексей Михайлович в 1647 году пригласил мастеров из Австрии. Австрийские мастера сказали, что им на это потребуется не менее 5 лет. Вот здесь-то и явился, говорят, царю Емельян, московский мастер, и сказал, что ему для исполнения заказа потребуется всего 1 год. Нам, государь, то колокольное дело в обычай, сказал Емельян Данилов. Так, в 1648 году родилось это чудо света. Голос этого колокола в 8000 пудов покрывал совместное звучание всех других городских колоколов. И первый 80-пудовый колокол «Баран» для ростовской звонницы в 1654 году был отлит этим же мастером Емельяном Даниловым. Согласно определению Аристарха Израилева, звучит он нотой ми. А потом Иона Сысоевич, строивший ростовский Кремль, завел у себя литейное дело. Предполагают, что первым был отлит колокол «Голодарь». Называли его так, потому что он звучал во время поста. Правда, это единственный колокол из всех колоколов ростовской звонницы, который не сохранился и был перелит в 1856 году. Ростовский мастер Филипп Андреев изготовил в 1682 году 500-пудовый колокол «Лебедь», звучащий нотой соль. Год спустя он с сыном отлил колокол в 1000 пудов, который назвали «Полиелейный» и звучащий тоже нотой ми. Каждый колокол имеет особый индивидуальный голос, соответствующий определенной ноте, что обеспечивается тончайшим подбором сплавов, введением особых примесей в его основной медь и олово состав. А также эта технология пошла еще от Емельяна Данилова. В колоколах делались прорези, которые обеспечивали необычное звучание каждого из них. 13-й, последний колокол для Успенской звонницы отлил мастер Фрол Терентьев в 1689 году. Это сысой весом в 2000 пудов и издающий сразу 2 тона ми и до контрактавы. Разместили сысой в специально построенной
четвертой арке звонницы, ставшей самой высокой ее колокольней. В имени колокола Иоанн Сысоевич увековечил отца своего. Уникальные звоны ростовской звонницы вдохновляли многих композиторов. Темы колокольного звона звучат у Михаила Глинки, у Модеста Мусоргского. И, конечно, всем известный колокола Сергея Рахманинова. Красный праздничный звон и торжественные, тревожные Ионинский, Иоакимовский, будничный. Эти музыкальные произведения ростовских колоколов никого не оставят равнодушным. Они наполняют нас силой и желанием действовать. Большая радость, что звоны вернулись в нашу жизнь. И, опираясь на традиции предков, новые мастера отливают новые колокола. И современные звонари в Москве, Ростове, Новгороде, Великом Устюге и по всей Руси исполняют для нас традиционные звоны. Колокола России говорят с нами своими неповторимыми голосами, будоража наши души.